Зомбу тебя представляю. Поставь лайк на підпишись. Let's go! Че ты откуда будешь? С Воронежа за тебя слушай, соседи с тобой. Я из города Краматорск, Донецкая область. Доброе. Нормально. Что обсуждаешь? Что там? Да, просто так. Общайся о жизни. Все, почему. Слушай, это правда, что... ты <звук> Детей, которые вот в России приехали со своими родителями, там, украиноязычные дети, там, я не знаю, там, из стран Азии. Вот, и им запрещают э, ходить в школу или в садик, если они не знают русского языка. Нет. Не запрещают? А почему твой президент сегодня сказал, что запрещают? Сегодня сказал... Да. В целом это понятно, как можно ребенка учить э, в школе, если он не владеет языком. Это отдельно, тогда нужно с ним... Заниматься русским языком, кто за это будет платить? -то? Поэтому здесь нужно, чтобы и люди не ущемлялись, которые приезжают, чтобы были обеспечены и гарантии, права соответствующие в области здравоохранения, в области социального обеспечения. Но так, чтобы это не ложилось дополнительной нагрузкой на место населения. Они не чувствовали себя людьми. Ты э, ловишь что-то такое похожее в Украине? Как будто мы русскоязычных. Конечно. А почему вы? Все а почему вы, а вы то же самое делаете? Вы запретили все русские А вы зачем? По... Зачем вы повторяете? Зачем вы делаете то же самое? Почему то же самое? Твой президент и... говорит о том, что дети не будут ходить в школу, если не знают русского языка или в детский сад. Зачем вы учили? Украиноязычное население. Зачем вы их заставляете учить вот этот русский язык? Он им не нужен в России. Украиноязычное население. Это да. Говоришь, Люди из Украины, которые приехали, а у них дети вот украиноязычные. А? Вот они ходят в школу, а им в школе говорят, ты а? не будешь ходить в школу, потому что ты не знаешь русского языка. Зачем вы учите детей? украиноязычные?" Я пиратский, я слышу, что такое. Украины язычные. А что, нету детей и людей, которые общаются на других языках помимо русского в России? Украины язычные? Да. Нету, поверь. Нету. Слушай, ты делаешь ошибку. А украинский? А украинский язык? Зачем вы детей уч... У... Нет, подожди. Не, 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 не подожди. Ты, по вы зачем детей уч... Ущ... за язык? Каких? Украинцев, которые хотят в школе да учиться они, на украинском языке. Вы. А вот Путин им запретил теперь ходить в школу. И что теперь? Ну, Зачем что? вы уч... людей за язык? Дальше что? Зачем что? вы уч... язык? Не, подожди, в смысле. Россия многонациональное государство. Украинцев проживает по... По, Рост, по информации Росстата, по статистике, приблизительно 6 миллионов. Зачем вы этим 6 миллионам запрещаете так, общаться на украинском языке в школе? Них, никто не запрещает. Твой общаюсь. президент об этом сказал. Обязаны, ты приехал, ты обязан знать русский язык. Ой, А в Украине как получается тогда? А в Украине... Так не подожди Вы же мигранты русскоязычные Понаехали, вам сказали, что обучение Лишь на украинском языке А вы начали утверждать, что мы кого-то учили. А когда аналогичная ситуация Произошла в России Так о, это совсем другое Да? Во-первых все украинцы, которые, они знают русский язык, не надо тут сейчас... Нет, не В не общаются не русском. В Украине общаются на русском языке лишь 16% населения. Это не 16%, вы все на русском разговариваете. 15% общаются. Вот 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 ты и даже и сейчас сидишь и, и ты вот разговариваешь на русском Я тебе задаю месте. вопрос, Нет. а зачем вы учите людей в школах? Ты, ты даже сейчас сидишь и, идешь, и разговариваешь на русском языке. Потому и что мне его никто не запретил. Мне не никто не запрещает. Всем. Мне никто не запрещает и общаться ты. на русском языке. А ваш президент запрещает украинцам, белорусам, казахам, другим народам общаться на их родном языке в школе. Он говорит: а как не это? Не... Как же, как же некомфортно. Да Тоже ты... за Украину? За Украину. А по-русски разговариваешь? И что? Диссонанс какой-то когнитивный получается. А ну, за что? Украину, а по-русски разговариваешь. Вот По-английски могу, по-украински могу, на польском языке общаться. Очень сильно сомневаюсь. Okay, nie ma, nie, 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 nie ma sprawy. Okej, okay, dobra, nie ma sprawy. Porozmawiamy. Będę rozmawiał po polsku, a ty będę, będziesz gadał po, po rosyjsku. Nie ma sprawy. O czym chcesz porozmawiać. Dałem na ukraińsku. Nie, nie. Ku... Mów, słuchaj, mówisz, że ja nie znam na przykład języka polskiego. Nie ma sprawy. Gadamy. Ja będę po polsku, ty po rosyjsku. На українській, я її розумію. Як, як бачу, у тебе рівень знання дуже-дуже маленький. От. Ти спер стверджуєш. Не дуже-дуже маленький. Ти, я, просто, я просто... Ти сперш стверджуєш, що ти дуже-дуже сильно, е, як ти говориш, сумніваюсь, коли я, поч, я починаю з тобою розмовляти іншою мовою, так відразу. О, о! Що трапилось? Просто говоримо на у мові. У тебе є якісь питання. На українській мові і все. Я задаю тобі ще раз питання. У тебе є якісь питання? А, ми общаємося. Поки, поки добре, ми спілкуємося. Натом я задаю питання. а в тебе є якісь питання? Задавай питання. Ну, про, вступ, що, про що хочеш поспілкуватися? Ну а з якого ти городу? Із місто Краматорськ, Донецька область, Україна. І ти так добре розумієшся Українською польською. Дуже дивно, але по статистиці в Україні. Ну, хорошо, окей. По статистиці в Україні кожна третя людина володіє як мінімум двома мовами. При... Прикинь? Прикидую, що коли я там жив, я такого бліця не можу. Що саме, що мешканці Краматорська не знають українську, російську чи англійську? Чи англійську, чи польську? Ну, ні, я ні, точно банер, не знали. Дивись, я навчався а в російськомовній школі. Дивись, я навчався в російськомовній школі. От, але у нас був додатковий предмет вивчення української мови, а також обов'язковий предмет це вивчення англійської мови. Польську я додатково сам вивчав. От. Це говорить про те, що у нас люди вивчають іноземні мови, а також свою рідну. Немає чому дивуватися. А я ще раз хочу. Почути від тебе. У тебе є якісь питання? Ти хочеш обговорити якусь тему? Я хочу от ти правильно сказав, як можна вивчати рідну мову. Рідна мова, вона з молоком матері. Е, Ваня, відкрию І... тобі велику так, таємницю. Як її можна вивчати? Відкрию тобі велику таємницю, але коли... Роди, Давай. коли дитина народилася, вона не спілкується, вона не знає жодної мови. І вона. Коли розвивається, вивчає нові слова. Протягом всього свого життя людина, яка розмовляє якоюсь мовою, вона не знає всіх слів. Тому що мова модернізується. З кожним роком все більше і більше нових слів з'являється в кожній мові світу. Внаслідок чого мову вивчають. От, це не те, що якщо ти дивишся, я тобі відкрию маленьку таємницю. Якщо твої батьки тебе б народили в США, от. То ти б розмовляв би і американською, і російською. І ти знав би і ту, і іншу мову. Обидві мови ти б знав би досконало. Тому що російською б ти спілкувався вдома, от, а англійською американською тобі потрібно було б користуватися протягом всього життя. Це говорить про те, що ти вивчаєш мову, а не народжуєшся цією мовою ось тут того в голові. Ну, можна й тепер я скажу. я когда родился, я слышал мову э, российскую. Русский я, язык. Я тебя не понимаю. А Сформули... твои родители? Сформулюй свою думку и начни отвечать. Я, я, тебе отвечаю, отвечаю. То, что когда я родился, я слышал русский язык. С самого своего рождения. Вот это вот и есть моя, мой, моя родная мова, мой русский язык. А, для... а украинскую мову uh -huh. я стал выучать с другого класса. Правильно. И правильно. И мне говорили, что вот как и ты, что я изучаю видно мову. В смысле, она видно мова, как это она моя. Я слышал с самого рождения русский язык, поэтому он для меня родной. Ні, не маніпу неважна учити рідну мову. Учить невозможна. Ти маніпулюєш ти його... і перекручуєш мої слова. Я тобі кажу, що то, це то, моя рідна мова. А державна то, в Україні то, українська. То, українська. Ти без знання української то, мови взявна, не можеш зіснувати в Україні. Ти чуєш мене, чи ні? Не маніпулюй моїми словами. Я кажу, це для мене вона рідна. В інших людей своя рідна мова є, але їх обов'язок вивчити українську, тому що в Україні державна мова українська, бо да, знаєте, ти не будеш ні працювати, ні навчатися. Державна — це вже друге, це, це не рідна мова. Рідну мову вивчати. Відново не, не чи ні. Це моя рідна мова українська. В інших людей є свої рідні мови. От, наприклад, вірмени приїздять до нас в Україну мешкати. Їхня рідна мова вірменська. Натомість їх обов'язок знати українську мову. Ми не про обов'язок говоримо, а про рідну мову. А рідна мова це коли ти з народження її чуєш. Ваня, ти мене От... чуєш чи ні. Рідна мова це та, якою людина спілкується. А ні, які, мова. Які, які, ні мова. В кожній країні своя, вона обов'язкова для вивчення, щоб продовжувати там існувати. Ти не розумієш. Що... У нас uh, різне поняття про рідну ти, мову. Ти взагалі українську мову ні? Бо таке відчуття, що я тобі щось кажу, а ти це мімо вух пропускаєш. Ти говориш про uh, рідну мову, потім переключаєшся на державну. Ще раз для для мене ганери... державна і рідна мова, для це дві, рідна дві різна різна мова різна. українська. О, для, ну, інших... Я не слышав, для інших людей, у яких рідна мова інша, але вони проживають в Україні, їх обов'язок вивчати державну мову згідно закону. А рідна мова це не про, е, про необов'язок. Дивись, Ваня, це відкрию тобі маленьку таємницю. У мене є родичі, які проживають в США. От їхня рідна мова, якою вони завжди спілкувалися, українська. Але дитина спілкується з самого народження, як тільки почала розмовляти лише американською. Вони не вивчають, не навчають її українською, тому що вони хочуть, щоб спершу дитина ввійшла, інтегрувалася повністю в американське суспільство. Правильно, значить рідна, рідна, рідна мова буде американська. Їхня рідна мова, як ти кажеш через молоко, українська. Але дитину навчають повністю американською мовою, щоб вони вона інтегрувалася в американське суспільство. Так, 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 так може бути Українська мова рідна. Ще раз, це рідна мова українська, а дитину, а дитину навчають американською мовою. Для дитини в чому рідність? Это украинская мова. Для детей в чем разница в украинской мовы? Отвечу тебе на русском языке, ты только послушай и услышь меня. Родители, у них родной язык украинский, они очень давно проживают за границей, в Соединенных Штатах. А это родители? Они между собой общаются на своем родном языке. Но ребенка не учат лишь американскому языку, чтобы он интегрировался в э, общество американское. Это общество, говорит, прекрасно понимаю. Они, они учат ребенка. Ребенок не родился с процессором. Ребенок не запрограммирован на определенный язык, культуру, традиции и нацию, и так далее. Ребенок изучает язык в течение своей жизни, как и любой другой человек. Ты не слышишь? Я тебе уже на русском ответил. Mm, хорошо. Все это правильно. Ну как все это правильно? Ты хорошо говоришь. Спасибо, тебе. Как, как умному человеку. Чувствуется интеллект. Ну, объясни мне, в душе вообще не могу понять. Ты говоришь, ты говоришь, короче, дай сформулировать. Ты говоришь, вот, родители, для родителей украинская мова это родная. Ну окей. А для одного рожденного ребенка американский язык, Ре, который он ребенок, изначально слышал. ребенок рождается без процессора. Вот в течение без его образовательной программы ему подключают процессор, вставляют флешку и программируют его. Из этой программы он начинает узнавать новые слова. Узнавая новые слова, он продолжает изучать язык. Что-то еще не. Но для говорить? я не понял, в чем ридность мовы уже для американского ребенка с американским у... изначально у него языком. Будет родной язык американский, потому что он выучил. Или Правильно. Нужно или же возможно, когда он начнет изучать украинский язык и решит для себя, что его родной язык украинский, это его будет право выбора. Человек решает, какой его родной язык. Пойми, человек. Я знаю четыре языка идеально. Но родной для да меня их можно знать только угодно. Но а род... родной, язык родной он для меня украинский. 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 Я с детства общаюсь на украинском языке, но так как у нас в Краматорске было русскоговорящее окружение, я чаще всего использовал русский язык. Но это не говорит о том, что мой родной язык русский. Нет. Я для себя лично для себя лично определил родной язык. Это украинский. Но чем он для тебя родной? Ты его слушал? Тем, Самого что, тем что я украинец, во-первых, родители украинцы. Я общаюсь на украинском языке. Вот, у меня все друзья украинцы, некоторые из загринцы. Я люблю Украину, уважаю украинскую культуру, традиции и историю. Все это гов... делает меня украинцем. Помимо этого, я определяю этот язык как свой родной. Понятно. А история Украины для тебя это как? Ну какая она? Это... Смотри, ты язык... не было. Смотри, твой родной язык какой? Смотри, для меня у нас немножко разные понятия. Я задам, про родной, вопрос, язык. родной язык для тебя какой? Я его не выбирал. А ты лично думаешь, какой для тебя родной язык? Вот, правильно, тот, который я слышал с рождения. Какой а слышал я русский. Русский. Почему ты на русском языке, на своем родном, не можешь сформулировать вопросы и ответы? Я сформ... Это говорит Потому о том, что, что... Они... Это говорит о том, что тебя плохо выучили. Вот. Я могу с... не... сказать, что твой, родной ты язык... мне не ответить. твой родной язык это какой-то, скорее Тел... всего, баланс. Человек... Человек, ты, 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 ты тарахтишь очень сильно и не даешь мне просто ответить. Вот и все. И задаешь вопросы, и сам на них отвечаешь. Я говорю, что у нас несколько разные понятия о самом э, принципе родного языка. Ты говоришь, родной язык ты лично выбираешь. Ну или любой человек по твоему, э, по твоему, по твоему мнению э, выбирает свой язык. Выбирает. А я другого мнения. Родной язык не выб... человек не выбирает. Родной язык тот, который он слышит от своих родителей, от папы и от мамы. Вот этот вот язык и есть родной. Это, это все равно, что выбирать родителей, язык выбирать. Как это можно выбрать родителей? Тот родитель нравится, этот они есть и все, это родители. Знаешь, есть такая тема, какие-то родители родили ребенка, потом его брошили, а другие люди его воспитали. Но они не являются его родителями, сколько бы он не выбирал. Ладно, этих давай родителей. я задам вопрос Буряту, а Бурят ответит нам на его родном русском языке, что такое родной язык и как человек его выбирает. Слушаем внимательно, потому что я тебе говорю, ты не понимаешь, ты начинаешь говорить то же самое, но не понимаешь, что ты почти повторяешь мои слова. Нас рассудит судья. Я ему задаю вопрос. Привет, привет, слушай, ответь мне, пожалуйста, на следующий вопрос. Как человек определяет, какой для него родной язык? Привет, мышка. А, подожди. А, ти український знаєш вона ответить. Людина визначає рідну мову, спираючись на кілька основних чинників. Перша мова, яку вивчила в дитинстві. Рідною зазвичай вважають ту мову, яку засвоїли першою від батьків чи близького оточення. Мова, в якій мислить і почувається природно. Це мова, якою людина найзручніше висловлює свої думки та емоції. Три мова ідентичності. Людина може асоціювати себе з певною мовою через культуру, національність чи етнічну приналежність, навіть якщо не володіє нею досконало. Чити, соціальне середовище. Якщо людина виросла в багатомовному середовищі, вона може вважати рідною ту мову, яку найчастіше використовувала. П'ять особистий вибір у деяких випадках: людина може сама вирішити, яка мова для неї є рідною, залежно від життєвих обставин або культурної ідентичності. Как правило, це поєднання емоційного зв'язку, звичок і життєвого досвіду. Постав лайк та підпишися.